раскрывающие сути героев, характеры и мотивы. И это стало своеобразной фишкой любого аниме. Вернемся к теме ролика. Вот у нас мультфильм «Кунг-фу кролик». Он совершенно без слов. Если вы понимаете, что сейчас происходит на экране, то значит данный мультфильм использует все те принципы, заложенные почти 1,5 века назад. Тем самым простая история про приключения нарисованного кролика, несмотря на свою простоту, имеет под собой огромный фундамент становления. И многие в интернете считают, что если вы хотите проверить, хорошее это аниме или мультфильм, просто выключите звук и попробуйте посмотреть. Если смогли уловить сюжет, значит картина хорошая, которую поймут люди всех возрастов. Надеюсь, вы что-то новое для себя узнали. Не забывайте подписываться.